Всем привет! Сегодня я хочу продолжить свой рассказ о Nokia E63 и во вторую очередь рассказать именно о клавиатуре, потому что именно полная клавиатура отличает этот смартфон от других смартфонов Nokia на Symbian S60 третьей версии. Ну и так давайте приступим. Сначала, что касается стандартных клавиш для всех кнопочных телефонов. Это две контекстных клавиши, D-pad с клавишей ОК, клавиша приема и клавиша отбоя. Причем на клавишу отбоя здесь еще повешена функция выключить, включить блокировку экрана и переключение режима, таких как обычные, без звука, ну то есть те, которые вы настроите. А вот клавиши быстрого доступа к приложениям, 4 штуки, это уже что-то новое. По умолчанию это меню, календарь, контакты и сообщения. Вы можете на них повесить любые свои приложения или функции, которые вам удобны. Также еще и как бы 8 можно программ повесить, потому что здесь еще длительное нажатие срабатывает. Ну, например, длительное нажатие на меню вызывает список запущенных приложений. Ну, а, собственно, о клавиатуре, цифробуквенной, я предлагаю рассказать именно уже создавая новую заметку. Итак, как вы видите, здесь 4 ряда клавиш, практически верхние 3 ряда полностью отданы под цифры и буквы, кроме клавиши ввода и клавиши стереть, а нижние под знаки препинания и управляющие клавиши. Практически весь русский алфавит уместился сверху, не хватило места только Ж, Э, Х и твердому знаку, но их можно вызвать двойным нажатием. Точнее, не двойным нажатием, а длительным нажатием. Вот мы нажимаем Б, получается, а длительным нажимаем, получается Ж. Это что касается... Также мы можем нажать Т, видите, а если длительно, то 9 получается. Теперь... Это что касается набора текста. Сама клавиатура удобная, нигде не скрипит, не люфтит, клавиши выпуклые, в принципе хорошо ощущается под пальцами, практически ошибок не так много. Но есть способ ускорить еще набор текста, а именно включить словарь. Его можно включить через меню, а можно комбинацией клавиш. Это гораздо удобнее, и про комбинации клавиш я еще расскажу, но давайте сейчас я просто включу словарь. Итак, словарь включен. Вот словарь отключен. Так, словарь включили. И давайте я наберу, что пользоваться этой клавиатурой действительно удобно. Как видите, очень можно ускорить процесс, используя этот словарь. Он обучается по принципу Т9, но это не все его фишки. Еще он способен исправлять ошибки. Например, давайте я слово ошибка напишу через П. Видите? Но тем не менее он предлагает именно ошибка. То же самое, если я наберу, например, человек. Он тоже предлагает слово человек. То есть, в принципе, способен исправить ошибки. Это тоже очень удобно, потому что писать грамотно это неплохо, согласитесь. Ну а теперь, что касается быстрых комбинаций клавиш. Их несколько штук. Одна из них вызывает словарь, как я уже показывал, это Shift и Ctrl. Вот словарь отключается. Shift и КХ, R, некая клавиша. Она управляет тем, что переключается язык. Вот русский, украинский, английский можно включить. Также можно, например, зажав Shift и D-pad, можно выделить весь текст и, например, нажав Ctrl-C, скопировать его, а потом нажав Ctrl-V, еще раз его, так сказать, вставить. То есть вот такие комбинации клавиш. И, как вы видите, клавиатура действительно удобна, мне действительно она ускоряет процесс набора текста. Ну, я думаю, на этом все. Всем пока.